eruption of the Shiveluch volcano is continuing, and it is amazing that this big eruption, probably the biggest so far this year, has not had any casualties. This is a miracle. This happened. It just shows to us that nature can be, very dangerous in some places. But at the same time, if people think ahead and be prepared, they can actually survive the misfortunes of nature in that sense. And it reminds me of the tornadoes every year causing casualties in some countries and others nothing. Да, это надо видеть глазами. Я вижу. Да все, короче, нас тут отрезало. Офигеть. Вот это мы попали. Офигеть. Витя, вулканолог, вот таким трудом достаются, значит, то, что в музеях потом люди ходят в туфельках и рассматривают, доставляется из самого пекла вулкана Витей. Мельников разбивает камни. Поедем в сторону Шевелуча. Попробуем оценить обстановку.